Доброго ранку! Вы дивитесь на вчение Сьогодні Сегодня мы познакомимся с кафедрой маркетинга Кировоградского института коммерции. Маркетинг в условиях современной рыночной экономики важнейший инструмент бизнеса. Маркетинг охватывает все стадии движения общественного продукта, начиная от производства, распределения, обмена и потребления в материальной сфере и нематериальной сфере. Специальность маркетинг является одной из наиболее популярных и престижных экономических специальностей ведущих университетов Украины, России, Западной Европы и Северной Америки. Кафедра маркетинга Кировградского института коммерции является одной из трех выпускающих кафедр. Кафедра была основана в 1994 году. Необходимость открытия одноименной специальности на экономическом факультете была вызвана, вызвана острой нехваткой специалистов в области маркетинга. На кафедре маркетинга работают кандидаты и доктора экономических наук. Молодые специалисты являются аспирантами крупнейших вузов Украины. Форма обучения в Кировском институте коммерции по специальности маркетинг очная и заочная. Срок обучения 4 года это бакалаврат и еще один год это специалист. Подготовка бакалавров и специалистов по специальности маркетинг осуществляется по учебному плану на основе сочетания учебных занятий и самостоятельной работы, прохождения учения учебной и производственной практики, проведение самостоятельных исследований, написание и защиты рефератов, курсовых работ, отчетов по преддипломной и производственной практике и непосредственно написанием самой дипломной работы. В процессе обучения студенты изучают управление маркетингом, проведение комплексных маркетинговых исследований, логистику, товарную и ценовую политику, поведение потребителей на рынке и другие дисциплины, которые помогут им стать высококлассными специалистами в области маркетинга. С момента освоения кафедры достигнуто немало результатов, но мы считаем, что один из самых больших результатов – это профессорско-преподавательский состав, который был сформирован за это время на кафедре. Все преподаватели кафедры в разных формах постоянно повышают свою квалификацию. Преподаватели участвуют в международных научно-практических конференциях, пишут научные статьи, защищают докторские и кандидатские диссертации. Таким образом, если вы хотите стать успешным профессионалом, от решения которого зависит будущее бизнеса. Если вы хотите иметь престижную, высокооплачиваемую работу, мы ждем вас в Кировоградском институте коммерции на специальности маркетинга. На цьому все. Ви дивились навчання.com. Тож, якщо ви хочете бути успішним маркетологом, приходьте до Кіровоградського інституту комерції. До зустрічі в навчанні.